Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Guard.ua. Итак, я вернулся, если что, да, я вернулся, то тут уже я вижу новую реликвию талантов, и старт у меня более-менее хороший. Короче, ребят, присаживайтесь поудобнее, всем приятного просмотра, приятного аппетита, приятных снов и хорошего, соответственно, вам дня. Не забудьте поставить свои лайки, подписаться на меня, кто до сих пор этого не сделал, и подписываться на мой телеграм-канал. А кто может стать спонсором, то милости прошу к нашему шалашу. Все ссылки закреплены в описании под видео, в комментариях под видео, и на экране будет появляться QR-код. В общем, я не до конца выздоровел, я думаю, вы все это прекрасно слышите по моему прекрасному сексуальному голосу, но за это стоит поставить лайки, естественно. В общем, почитал ваши комментарии, почитал, соответственно, чат Телеграма, о том, что там писали по поводу нового патча и многого того, такого. В общем, это моя последняя игра перед обновлением сезона, когда скинутся все, соответственно, ранги. Я также, кстати, если что, то поменял место расположения своего микрофона, не знаю, повлияет ли это как-то на качество звука или не повлияет, но я думаю, все-таки повлияет, потому что микрофон находится прямо перед моим лицом. Вот. И я сегодня буду выполнять челлендж. Челлендж от моего подписчика под псевдонимом Беннисон, за что ему огромнейшее спасибо. Сегодня будем делать 6 рыцарей плюс 6 троллей. Да, это дефолтная сборка, когда-то работающая нон-стопом, не помню даже в каком только патче. Но это было очень давно, это работало, и я не знаю конкретно, что я сегодня буду реализовывать. На самом деле есть у меня несколько идей. Во-первых, это одна из идей, это реализовать керри легионку, либо же керри, соответственно, Драгунайт. Вот, я хочу реализовать одну из двух этих керри. Можно, конечно, попробовать и реализовать ЦК, но посмотрим. Здесь есть, как по моему мнению, самая лучшая реликвия, это реликвия талантов. Я рейтить ее буду на 200%, но, кстати, я считаю, если что эта реликвия, она все-таки среднюю игру, то есть на 20 раунд где-то плюс-минус, потому что эта реликвия очень сильная, и я ее рекомендую чуть ли брать не в каждой игре. И хочу, кстати, сразу вас предупредить о том, что, ух ты, пакт мертвецов берем, естественно, будем перерабатывать и искать Абадона. Но по всем законам подлости, знаете, кто у меня будет попадаться? У меня будет попадаться Виверна, вот поверьте мне. О, там чел уже панду нашел себе. Понял, принял, вопросов не имею. Если что, это еще ранг ферзь. Вот. Думаю, здесь 100% появятся инсектоиды, но так как я буду играть не через стандартную сборку, а это будет 6 рыцарей плюс 6 троллей. И вот вы спросите, почему я решил именно такую сборку сделать? Потому что для того, чтобы реализовать 6 рыцарей 6 троллей, достаточно всего лишь 11 уровень. А как мы помним, что в текущем патче добавили таланты. И, соответственно, с помощью этих талантов, кстати, ну, кто бы сомневался, у меня появилась Виверна, ну, как бы да. Вопросов мы не имеем. Вот, в текущем патче есть реликвия талантов. И на 35-м раунде у нас открывается ограничение на 16 уровень. То есть мы можем спокойно апать с помощью опыта. И тут, если честно, я хочу придержаться своего совета от своего подписчика под псевдонимом Devil. В Телеграме его никнейм, если что, Артем. Если что, все будем пылесосить его максимально благополучно, благословляем его и все такое. Ну, короче, если что, Артемка, готовься. Это все, если что, для тебя. Я придерживаюсь его совета. Буду использовать талант плюс одну монетку. Почему? Потому что, как он сказал, что большинство игр теперь играют через лустрик из-за того, что появился вот этот всемогущий талант на 5-м раунде. Плюс одну монетку за победу и минус одну монетку за поражение. Ну, кстати, Виверна это опять дефолт, она меня уже бесить начинает, но ладно. Ребят, вдох-выдох. Мы играем в любимых. Все, поехали. Я буду все-таки пытаться найти Абадона. Я хочу все-таки сделать себе Абадона в 3 звезды. Не знаю, когда у меня это получится. Возможно, это все-таки ошибка. Но, скажем так, это будет моя вишенка на торте. Поэтому не обессудьте, если что. Вот. Все предметы закидываю в Тинкера, потому что Тинкер это имба. И, кстати, если что, обзор на глобальное обновление будет. Оно никуда не девается. Оно выпустится, скорее всего, на следующий день от этого ролика. Но
если что, то имейте в виду. Сразу хочу вас предупредить, то так как я не до конца выздоровел, то, скорее всего, я буду выпускать ролики через день. То есть, пока я полностью не выздоровлю, я буду выпускать ролики через день, потому что я не хочу напрягать свое здоровье, я не хочу напрягать свое горло. Ну, вы сами, в принципе, слышите по моему голосу. И я сразу хочу, кстати, выразить всем огромнейшее спасибо за поддержку. Ребят, очень много кто мне писал, типа, куда Саня пропал, что с ним происходит, все такое и тому подобное. Ребят, это очень приятно, честно, это очень приятно. Но пока я на самом деле давно так не болел, я очень сильно заболел. Больше, чем неделю я температурил, вот. Кашель, насморк, ну, естественно, все при этом было, но как-то так, вот. Голос до конца у меня, как вы поняли, не восстановился, и именно из-за этого я буду, скорее всего, выпускать ролики через день. Так что так вот, ребята. В принципе, больше нечего мне сказать. Да, ну, реально, нечего мне ничего сказать. Вот, все, поэтому наслаждаемся каточкой, буду пытаться что-нибудь реализовать. Надеюсь, у меня получится с первого раза, конечно, реализовать это 6 рыцарей, 6 троллей. И что-то, если честно, мне уже как-то не нравится то, что я выбрал талант именно на плюс 1 монетку за победу, потому что что-то на победу у меня тут даже и не пахнет. Наконец-то мне пришел Абадон, спасибо ему, слава Господи, что он ко мне пришел. Вот. Давайте, кстати, наверное, все-таки в 40 монет сейчас я подумаю кого-нибудь продать. Я думаю, ничего продам. Там еще есть, конечно, новое яйцо. Хотелось бы собрать это новое яйцо в текущей каточке. Это новое яйцо, оно некоторые фигуры связывает, разделяет между ними урон. Ну, прикольное яйцо. Об этом все я скажу в глобальном обновлении. Если получится в текущей игре реализовать это яйцо, то, соответственно, я более подробно расскажу по поводу этого яйца в текущей игре. И почему я вот решил в текущем именно патче реализовать самую старую сборку 6 рыцарей плюс 6 троллей, потому что, ну, естественно, это челлендж, а во-вторых, разблокировали ограничение на уровень. То есть на 35-м раунде у нас появляется талант на открытие, соответственно, уровня. То есть мы можем спокойно брать себе 16 уровень без каких-либо проблем. Блин, я так не хочу, если честно, оставить сейчас демона сверху. Я поставлю Лину, чтобы просто синергию демонов себе не ломать. Предметы у меня, конечно, такие 50 на 50%, потому что, ну... Мне бы хотелось предметы на скорость атаки. Я, если честно, сейчас Хана увидел, я только что хотел сказать, типа, откуда у него Хана, а теперь я вспоминаю, что в текущем патче, что Хан это ж фиолетовая фигура. На секундочку-то. Так что вот так вот, ребят. Много изменений в текущем патче, много сборок можно потестировать, попробовать, поиграть на них. Ну, прям, в действительности, руки развязались, и можно пробовать прям такие, знаете, старые сборки, которые раньше не работали, но в текущем патче могут даже и заработать. Но, как всегда, я считаю, что метовые сборки остались. Это все-таки инсектоиды плюс шаманы, они никуда не девались. Ну, и, в принципе, я уверен, что я на 200% прав. Если что, то в комментариях меня поправите. Но я более чем уверен, что инсектоиды и шаманы в текущем мете остались на 10 из 10. И самый главный минус это то, что чтобы теперь друидов собрать, вам нужно их выставить вот так вот на доску. И это на самом деле, я считаю, что полный бред. Я не знаю, зачем так разработчики поступили. Опять мне Виверна, кстати, падает, это гнилая. Она меня уже бесит, если честно. Кстати, если что, то снова передаю привет подписчику под псевдонимом Devil, который сказал о том, что типа все играют на лустрике. Пока что я что-то вижу, что играют не на лустрике. Да, он меня подставил, потому что я мог очень много денег сэкономить. Ну да. Вот. Расскажу, кстати, в обзоре на патч, как работают таланты, кто вдруг не понял, как они работают. Ну, на самом деле, работают они довольно-таки легко. Агро апнули, если что, подняли его в 3-й тир. Можно, скажем так, мемчик запустить. Кстати, Абадон пришел, слава богу. Сейчас, секундочку. Подождите, не спешите. Спасибо, понял. Хотел, конечно, палку первого тира, но ладно. Что пришло, так пришло. Ну, раз такая пляска, то берем, соответственно, аптечка священника. Кстати, сейчас она выглядит именно таким вот образом.
Не как раньше, кто помнит, как раньше, тот поймет меня, но сейчас оно выглядит совершенно не так. Аптечку поставил чисто ради того, чтобы выйти максимально быстро в уровень, хотя можно этого было бы не использовать, но я использую аптечку, чтобы выйти как можно быстрее в 10-й. На 10-м начну ролиться, на 15-м раунде я возьму талант, соответственно, это +1 к шансу выпадения фигур. То есть, что это означает? Это означает то, что на 15-м раунде вы можете взять талант а-ля шлем Ареса. То есть, на 15-м раунде берете талант себе, и у вас будет шанс выпадения в фигуру. Такое ощущение, что вы находитесь на один уровень выше. Вот так это работает. Выйду здесь из экономики. Все-таки хочу и дальше сидеть на лустрике, но хочу иметь синергию людей. Плюс 5 хп восстановил, кайф. Баночки буду юзать сразу. Мне, конечно, хочется реализовать нового героя Кеза. Это, если что, вот это вот убийца-наблюдатель. Да мне в целом, если честно, хочется синергию наблюдателей полностью реализовать. Если что, в комментариях напишите, насколько вы хотите, чтобы я реализовал синергию наблюдателей. Потому что синергия довольно-таки сложная, максимально ситуативная. Чел тут взял 2 таланта. Ну, будет интересно, но я думаю, я смогу эту игру камбэкнуть, если все-таки начнет мне приходить как надо. Я хочу, чтобы не Абадон все-таки шел, а не Виверна. Надеюсь, у меня получится реализовать то, что я хочу. Керрить я, скорее всего, буду ДК. ДК, на самом деле, будет довольно-таки просто собрать в 3 звезды, из-за того, что на 35-м раунде я смогу себе взять реликвию талантов. Ой, реликвию талантов. Таланты, которые дают повышенный шанс на выпадение яиц. Наверное, на уровень брать не буду. Хотя, на самом деле, если на 20-м раунде падает реликвия талантов, то мне будет абсолютно плевать, что я буду там брать. Вот. Но хочется, конечно, взять себе яйца. Но я буду, наверное, брать все-таки 16 уровень. Там как-нибудь я все-таки, ну, с треском пополам соберу себе ДК в 3 звезды. Ну, вообще посмотрим, какой я буду там собирать. Может, мне его сейчас совершенно иная фигура выпадет, правильно? Правильно. Вот, старт на самом деле у меня такой грустный. 6-7 хп. Вроде деньги есть, а вроде денег вообще нету. Да. Беда. Ну что ж, кстати, если что, могу кашлять, могу чихать, но думаю, вы тут и сами это все прекрасно поймете. Наконец-то батончик пришел. Так, а дальше пакт мертвецов реализуем. Блин, немножко вышел из экономики. Ошибочку сделал, но ничего страшного. Ничего страшного. Тяу-тяу-тяу. По поводу стримов сразу хочу сказать, то, что я не знаю, когда будут стримы. Стримы будут только тогда, когда я полностью поправлюсь, потому что я не вывезу, ребят, этого. Если что, это моя первая игра в текущем патче. У меня может просто во время стрима сесть голос, и я, если честно, не хочу страдать. Вот и все. По поводу метовой Марси я даже ничего не могу сказать, потому что я пока болел, я не играл в этот патч. Даже не знаю, что происходило. Не знаю, и мне кажется, метовая Марси все-таки и осталась. Может быть, Марси вообще выпал из меты, потому что, типа, намного проще собрать себе условных там всяких обезьян и тому подобное, из-за того, что на 35-м раунде ты можешь взять себе реликвию талантов. Почему я говорю реликвию талантов? Может кто-то мне это объяснить? Ой, не реликвию талантов, а просто талант взять себе. На яйца. И можно спокойно собрать себе фиолетовую фигуру в 3 звезды. Ну, даже легендарку можно спокойно собрать себе в 3 звезды. Короче, вы поняли меня. Оговариваюсь, если что, я страшно. Меня самого это дико сейчас бесит. Но придется немножко смириться с этим. На 15-м раунде уже у меня 8 уровень. В принципе, все неплохо. Вот. Ладно, давайте пройдемся по поводу плюсов и минусов сборки 6 рыцарей, 6 троллей. Но, думаю, тут и сами прекрасно понимаете. Но вдруг кто не понимает, то, соответственно, сейчас объясню после того, как выпадут предметы. Почему? Потому что сейчас предметы выпадут, я мысль потеряю. Ой, короче, я этого не хочу. Поэтому вот. Сейчас сначала выпадут предметы, выпадут все такое, а потом уже поговорим. О,
Пакт мертвецов, обалдеть. Но я его брать не буду еще один, потому что мне одного, в принципе, с головой. Из-за того, что я буду только фигуру первого тира менять. И все. Я не буду пытаться фигуру второго тира менять. Аптечку буду максимально обузить для уровня. На самом деле, мне писали о том, что игра стала намного быстрее и непонятно, о чем в целом, типа, играть. Ну, мне кажется, метовые инсеки и шаманы никуда не пропали. Я думаю, убийцы по-новому заиграют. Маги-драконы могут заиграть по-новому, потому что разблокируются на 35-м раунде уровень, и вы можете спокойно идти в уровень. То есть, мне кажется, заиграют маги-драконы. Мне бы даже, если честно, хотелось бы попробовать реализовывать мага-драконов. Ну, посмотрим. Может, получится, а может... Без понятия пока что. Вот. По поводу 6 рыцарей, 6 троллей. В чем плюс? Вы имеете огромное количество скорости атаки, и поэтому вы можете, в принципе, не брать себе предметы на скорость атаки. Спасибо за Абадона, наконец-то. Вот. В жреца закидываются, соответственно, предметы, чтобы он перевоплотился. Вот. Я хочу все-таки Абадона в 3 звезды попробовать собрать. А вдруг получится. Жрец у меня есть, так что пойдет. Пойдет. 6 троллей дают тебе огромную скорость атаки. Плюс настакивание за каждую тычку. Плюс 20%. Это много. На самом деле, типа, 6 троллей многое решают. Они решают, типа, ваши предметы на скорость атаки. Вы можете полностью забыться с предметами на скорость атаки и спокойно, соответственно, брать себе предметы на урон. Потому что, на самом деле, ах ты ж тварь. Ну вот, что это за закон подлости такой? Только я решаю играть на рыцарях. В троллях, ну, чел собирать себе рыцарей. Серьезно? Мне здесь нужен жетон отступника будет. ХП у меня, конечно, страшно мало. Может быть, даже ничего и не получится. Но опускать руки я не буду. Буду до талого воевать. Ребята! Вот это я нашел имбу. Сюда, эту прикормку. Мне это уже нравится. Тролль пятерочка, здорово. Как мы давно с тобой не виделись, а? Плюс 1 хп за банку, спасибо. 6 воинов, ну там уже, короче, 6 воинов типа собирают, но я думаю 9 воинов здесь нарисуется, поэтому против воинов мне нужен будет чистый урон. Ну, возможно, я возьму себе здесь 16 уровень, поставлю себе синергию древних и буду полностью кайфовать от игры. Но это уже, знаете, такие мечты. Ну, про троллей мы поговорили, а теперь по поводу рыцарей. Рыцари дают вероятность. Я считаю, что вероятность работает так. Раз в секунду происходит там какое-то вычисление, сработает синергия рыцарей или нет. Если синергия рыцарей сработала при 6, буду говорить, то вы получите плюс 500 хп регена. Вот. И, соответственно, поглощение урона в виде 50%. Да, это много, это прикольно. Поглощайте урон в виде физического либо чистого. И на самом деле это топчик. Сейчас уже скоро 10 возьму себе. Я, наверное, кстати, может баф людей уже убрать. Да, я уберу себе баф людей. Если что, то мысли у меня максимально могут быть сумбурны, потому что я еще не до конца выздоровел. Плюс 2 хп за банку, спасибо, 21 хп на 19 раунде. Это то, что, в принципе, я хотел. Все печально, ребята. Все печально. Меня могут снести. Да. Но, если что, пирожки покушайте за меня. Вот. По поводу, кстати, челленджа. Мне не говорили ограничения по первому тиру. Поэтому, если займу даже 2 либо 3 тир, но именно достойный, то, скорее всего, эта каточка будет на канале. Поэтому вот. Так, ну тут я раунд, кстати, подозрительно выиграл. Удивительно. Дальше перевоплощаем пытаться первую фигуру первого тира. Выйду из экономики полностью. Мне бы тролля рыцаря еще найти.
Было бы хорошо. Так. Мне не хватает 2 Абадонов, и я соберу его тогда в 3 звезды. На самом деле, самая огромная проблема это... Вопросов не имею. Тип там с первого раза Инчу перевоплотил и сделал себе ее в 3 звезды. Понял, понял, принял. Умываем руки. Это трындец. Ладно. Так, Джакира пришел, плюс 5 пенни, здорово. Джакира продаем, что по реликвии. О, реликвия талантов сюда, здорово. Здорово. Это очень белая реликвия, я сразу говорю. Если она вам падает, ее нужно 100% брать. Оп, тролль, здорово. Так, вместо луны пойдешь. Яйца, ДК. Пойдешь вместо ЦК. Антимага не беру, потому что антимаг это лютая имба. Ну, как бы, тут гадалки не ходи. Антимаг есть имба. Ну, в действительности, ребят. Думаю, вы это и сами прекрасно понимаете. Почему я считаю, что реликвия талантов это на самом деле лютая тема? Потому что вы получаете все бонусы от талантов. А таланты на самом деле это топовая вещь. Минус к цене продажи, плюс повышенный шанс выпадения фигур, разблокировка уровней и т.д. и т.п. Это прям топ. На 25-м раунде вы получаете таланты, которые восстанавливают вам хп шахматисту, и вы получаете процентажный дамаг меньше по себе, по шахматисту. Это вообще топ. Хочется, конечно, мне брать. Антимага, если честно. Опа, тролль 2 звезды. Уже есть. Но, если честно, я яйцо кидаю. Я не буду как бы... кстати, по поводу челленджа. Недорассказал. Мне же сказали, сделай кого-нибудь керри из рыцарей, либо троллей. Раз здесь берсерк, давайте посмотрим в текущем патче, как берсерк себя чувствует. Правильно? Я почему к берсерку так скептически отношусь? Потому что ему сделали способность не пассивную, а активную, как было раньше. То есть, если прилетит какой-либо сайленс, либо что-либо еще, то берсерк кастовать свои топоры не будет. И это тупо. Я считаю это тупо, потому что у берсерка был раньше баг. А этот баг пофиксили. О-о-о-о! Вот это я понимаю, имба. Короче, раньше, как вы помните, был баг. Когда срабатывал этот откат, то есть перезарядка, то тролль на месте стоял секунду времени, кастовал топоры на месте. И это был полный бред. Так, ладно, пытаемся дальше Абадону найти. Фигуру первого дерева выставляю. Вот. И когда раньше тролль на одном месте кастовал свои топоры, он тратил кучу времени, кучу импакта по скорости предметам и тому подобное. То есть он терял много импакта. Думаю, вы это и сами прекрасно понимаете, и без меня. Но он терял много импакта. Поэтому я считаю, что раз пофиксили этот баг, это имба. То есть сейчас ты можешь спокойно брать себе тролля берсерка и не париться за то, что он будет на месте кастовать свои топоры. То есть там реально секунды 2 он времени терял на то, чтобы на месте ахалай-махалай кастовать какой-то, я не знаю. Не знаю, в Хогвартс он там пытался поступить или что. Бред какой-то. А сейчас я вот смотрю, он не стоит на месте, кастует эти топоры, это прям 10 из 10. Ну, я думаю, вы это и помните без меня, да? На самом деле, я удивлен, как я живу просто чисто на 21 хп, ребят, думайтесь, я живу на 21 хп. Так, плюс 1 у меня Абадон. А знаете что? Может, у меня получится здесь собрать себе и тролля в 3 звезды. Кстати, Рок войны я скипнул, понял. Но кто знал, что мне так инвокер придет? А там еще и воин собрался, убийцы. Но убийцы я не боюсь. Я больше боюсь воина, потому что воин может мне спокойно под 0 снести.
Ну ладно. Тоже такое. Думаю, мы с ним разберемся. С этим воином надо будет найти только перчатку 5-го тира. Тут раунд я выиграл, плюс... А снесу ему винстрик? Новый герой, конечно, классный, но я считаю, что он довольно-таки слабый. Ай, у него хаотичный договор. Козел. Козел с хаотичным договором. Еще и верно эта тупая падает. Спасибо. О, да. Так, я возьму на минус получение урона. Ну, в принципе, без разницы, что я там буду брать. Короче, по поводу талантов. Как они работают? Вот этот вот талант на 25-м раунде, который дает вам плюс 15 вампиризма, либо плюс 15 получения урона, то это все дается лишь вашему шахматисту. То есть, ваш шахматист при нанесении урона по вражескому шахматисту регенится. Но если по вашему шахматисту прилетает урон, то на 15% меньше урона прилетает. То есть, думаю, тут понятно, да? Как бы да. Блин, губы пересохли. Так, брошку закидываю в тролля. Плюс 200 дальности атаки лишними не будет. Очищающую сферу берем. Абадонов 3 звезды апаем. Жизнь прекрасна, жизнь мед. Сейчас у меня берсерк будет на плюс 200 дальности накастываться и топоры. По кайфу чисто. Да, по кайфу 513, то есть отлично. То есть у него дальность атаки больше, чем сейчас чем у бабки. Ставим инвокера, потому что инвокер это имба. Кстати, нужно будет еще новый предмет реализовать 2-го тира, который преобразует весь ваш урон в магический. Это вообще 10 из 10. Вот. Мне еще бы предметы переделать. Но пока что спешить не хочу. Хотя можно баф людей поставить, пусть будет. Я думаю, пусть пока будет баф людей. Инвокер в 1 звезду, от него импа как бы есть, но я в него не особо верю. Давай, топоры на полкарты. Алло, дядя. О! Нормально, его снесли, но мы живем. 23 хп, поехали регениться. Возможно, у меня получится это камбэкнуть. Не факт, но вероятность такая имеется. Ну, может, предметы переделать. Если честно, не хочется сейчас переделать предметы. Но мне бы очень хотелось найти предмет 5-го тира. Перчатка 5-го тира мне здесь поможет против воина. Цеветы собрались, рыцари собрались. Мне бы же-то наступника против рыцаря. Плюс 50% урона. Просто ему по таблу накидывать постоянно. Но... Чего нет, того нет. Ну, кстати, у него винстрик есть, но у него нет хаотичного договора. Может, получится забрать у него винстрик. У меня сейчас просто куча лишних предметов есть в инвентаре. По поводу предметов топовых под берсерка. Ну, если честно, сейчас я не могу ничего такого прям рассказать. Кстати, я винстрик у него забрал, если что. Я себе, скажем так, спрогнозировал это, потому что я немножечко подсмотрел, выиграю его или не выиграю. Но по итогу я его выиграл. Сюда давай. Вкусняшка. Просто 11 винстрик. Здорово. И плюс 2 хп. Здорово. Это мне нравится. Это не по душе. Декана, значит, собираем. Бабку собираем. Пригодится. Так. Вот так делаем. Что мне бы переделать? Вот так вот переделаем, я думаю, да? О. Я думаю взять бессмертие. Хотя может зарандомить.
Берем бессмертие. Бессмертие, я считаю, 10 из 10. Но все-таки, извините меня, ты 3 секунды после своей смерти живешь, ты еще можешь раунд точить. Поэтому я считаю, что бессмертие может даже очень хорошо повлиять на меня. Так как на тебя работают еще и твои синергии, поэтому я считаю, что бессмертие это топ. Так, убийцы минус. До свидания. Отдыхай, хпшку мы регеним. Тает бабка. Понял. Так, богиню войны продаем. Берем бабку. Клевер на самом деле надо брать. Вместо медальона поставлю. Тогда выше вероятность, что сработает синергия рыцарей. В текущем патче, если что, клевер работает и на убийц, и на эльфов. Что прям топово смотрится. О, там чел, кстати, мою сборку собирает. 6 рыцарей, 6 троллей тоже хочет себе. Но у него денег нет. А у меня есть деньги. И у меня есть стол. Поэтому, братишка, отдыхаем. Ты сегодня мой. Голос, конечно, у меня знатно пропадает. Я прям это слышу, если что, под себя. Но я думаю... Все в порядке, да? Ну, если что, в комментарии напишите, типа, как вам, комфортно или некомфортно, потому что меня это дико парит. Если это люто некомфортно, то меня это вдвойне парит. Его хаотичный договор, еще 2 раунда будет. Боже, а я так бы хотел забрать его винстрик. Но на самом деле, типа, вот это вот талант на хп реген, боже, какой же это кайфовый талант. Если что, этот талант работает и на плащ. На реликвию плащ. То есть, если против вас приходит чел, который с вами не дерется, то вы все равно хп реген себе делаете. То есть, вот пришел там чел, у которого... Которому вы нанесли там минус там, 30, минус 20, то вы себя порегените все равно с помощью этого таланта. То есть имейте это в виду, что талант даже работает на плащ. Ну, вроде бы у меня все пока что более-менее хорошо. Хочу 35-й, хочу себе взять 12-й. Может получится. Что по реликвиям? Ну, возьму хаотичный договор, чтобы чисто денег иметь кучу. А может даже до 40-го, и, соответственно, я еще и предмет получу сверху, правильно? Бабка собирается. По кайфу чисто. Надо найти рок войны. Скипаю все предметы, потому что хочу найти себе рок войны. Стол у меня довольно-таки сильный. Должно быть все хорошо. Как ты на 8 уровне собрал его себе в 2 звезды? Как? Какому богу ты молился для того, чтобы собрать себе его в 2 звезды? Жесть. Еще и Дум прилетел в тролля. Ну ты издеваешься. Надо этого воина выносить. Благо у меня есть кому выносить этого воина. ТПРы, конечно, огромные летят. И бабка с минус броней решает вопрос. Кстати, рок войны выпал. Отлично. В инвокера пойдет. Так, берем вот это вот тролля, он мне пригодится. Не знаю, можно, в принципе, поэкономить немножко по деньгам. Я думаю, все-таки рольнуть предмет. Кирас. И агоним. У него хорошие предметы у этого берсерка. У него есть жетон отступника, но нету полной синергии, как у меня. У него есть очищающая сфера, которая сбросит мои синергии. Пу-пу-пу. Не знаю, я думаю, я его вынесу.
Хотя же это наступнику очень много урона дает. Может быть, даже не смогу передамажить. Да вообще, если честно, на секундочку. У меня было 21 хп. А я каким-то чудом уже в топ-4 захожу. Жесть? Считаю, да. Инвокера собирать буду, потому что инвокер это универсальный герой. Ну, это имбовый герой. Тут вопросов не имеется. Минус 20. Здорово. У меня уже 35 хп на секундочку. У него богиня войны в 3 звезды. Я свою могу не найти. Можно было бы здесь попробовать собрать себе яйцо новое, которое дает поглощение урона. Просто мне тогда полскамейки надо освободить, а мне некуда освобождать полскамейки, если честно. Все фигуры, которые у меня стоят на скамейке, они не нужны. Так, тут, в принципе, расстановка у меня нормальная. Кирасу. У него здесь еще и щит 5-го тира. Мне надо перчатку 5-го тира найти. Тогда я его вообще сносить буду без шансов. Хотя я сейчас нормальным уроном так кинул. Экономим немножко денег. Хотя можно и паролиться. А, паролимся чуть-чуть. Это все равно ни на что не повлияет. Потому что у меня и так шанс плюс к падению фигур плюс 1 уровень. То есть я сейчас ролюсь как на 11-м. Просто тогда я больше денег сэкономлю для того, чтобы взять себе 11-й. Воины мне не нравятся. Воины могут всю малину попортить. Кстати, тупо то, что они сделали, что когда ты берешь себе 16 уровень, у тебя одинаковый шанс. То есть у тебя на 11 уровне максимальный шанс выпадения в принципе на легендарные фиолетовые фигуры. Как по мне, им стоило как-то это поменять. То, что ты, ну, вот берешь себе там 13 уровень, ну, сделай себе чуть больше уровень. Чуть больше шанс выпадения. Почему они так не сделали? Без понятия. Убийца, конечно, нам слабоват, хотя он хочет через мартретку играть. Но у чувака денег там нет, чтобы играть через мартретку то же самое. Не знаю, это через что он там собирается играть. Давайте поддержим его. Ставлю за него кулачок. Без разницы, что я здесь беру, если что, у меня все таланты активированы. Когда мы берем тупо уровень. Хочу берсерка в 3 звезды. Боже, какой же берсерк будет мощный. Сейчас 1 берсерк, 2 яйца и все. Я их буду выносить без конца. Чисто такая маленькая рифма. Чел, конечно, на 8 уровне как-то, но я не знаю, как он нашел себе берсерка в 2 звезды, ну ладно. Я вообще удивлен, что мне так пришло. Я удивлен, что они пофиксили баг. Вот честно, я удивлен больше всего то, что они пофиксили баг. Возьму арчит. Арчит лишним никогда не будет. Плюс скорость атаки, плюс двойной урон по самой дорогой цели. Брать надо. И идем 12-й. Можно думу поставить, хотя я, наверное, 2 бабки поставлю пока что. Еще игра будет длиться. ХП у нас до хрена у всех. Че там тоже в уровень пошел? Чел на воинах какую-то дичь творит. Может быть, когда хаотичный договор закончится, мне упадет с него перчатка 5-го тира.
Мне с перчаткой 5-го тира просто намного легче будет сносить этого рыцаря. А куда ты обезоружь свой кинул, ты, дурачок? Боже. Боже нам поможет. Да, беда. Сказать, что в шоке все равно. Все равно что ничего не сказать. Чел просто в 9 позиций меня вдоль и в хвост и в гриву. Да, ну, скорее всего, за то, что у него есть жетон отступник, он меня и вынес. Не знаю, попробую сейчас как-то такую расстановку сделать. Чтобы все мои фигуры чисто на левую часть сосредоточились. Да, мне будет его берсерк. Может, поможет. Перчатки нет. Без перчатки туго. Мало пробиваю. Но биться я вообще не боюсь. Изменяешься, я аж икнул. Минус убийца. Пока. До свидания. Можно предмет рольнуть. Беру уровень. Все, надо перчатку искать 5-го тира. Ну да. Без перчатки здесь туго. Клевером пожертвую. Боже, хекс упал. Серьезно? Нет, этот хекс нахрен не нужен. Хоть бы Аганим упал, но не хекс. Не, ну я не скажу, что хекс бесполезный. Типа сейчас этот хекс будет лететь во вражеского берсерка. Во вражеского Кири, самого дорогого. А в кого он полетел по итогу? Без понятия. Но воина я сношу. Тут плюс. Тут лайк. И рыцаря тут снес. Окей. Ну, хекс полетит, в принципе, там в берсерка. А вот воина пока непонятно, в кого будет лететь. Если берсерка тоже хочет собрать, походу, в 3 звезды. А там Дум собирается в 3 звезды, кстати. Ну, я думаю, я справлюсь с воином. Воин, если был бы с Кирасой, были бы проблемы. Но Кираса у меня, поэтому проблемы у него. У него нет столько брони против меня. Да. Хекс летит берсерк. Хоть у него и щит 5-го тира, но Хекс летит берсерк. Души его, души! Хорош! Чисто лев. Энигма 9000 урона у него на секундочку. Так, раунд с мобами, хорошо. Долгая катка, конечно, долгая. На самом деле, типа, благодаря этим талантам, которые тебе хп реген делают, шахматисту, катки дольше длятся. Сейчас мне еще предмет 5-го тира упадет, посмотрим, что там упадет. Надеюсь, что-нибудь полезное. Хочу перчатку. Можно и рапиру, в принципе, но хочу перчатку. Рапира мне такого импакта прям не даст, а вот перчатка прям громадный импакт даст. Там топоры и весь урон будет чистого урона. Так, хорошо, предметы говна. Так, 12 взял, поехали. Плюс тролль, здорово. Бэмс, 6 троллей, 6 рыцарей. Старая сборочка в теме. Перчаточка, здорово. Хорош.
А что ролить дальше? Да хрен его знает, что ролить дальше. Я хочу себе берсерков 3 звезды. Честно. Но пока еще хпшка у них есть, поэтому спешить я не буду. В общем, по поводу предметов на берсерка. Я считаю, что на берсерка топовый предмет это, соответственно, перчатка 5-го тира, потому что весь ваш урон будет чистый. Плюс топоры, которые будут лететь чистого урона. Но это все ситуативно. Если против вас нет рыцарей, нет гоблинов, нет воинов, то перчатка вам и не нужна. Но перчатка, на самом деле, посмотрите, сколько импакта дает. У меня просто берсерк 14 тысяч урона. Сильно? Я считаю, да. Давайте так, я по стандарту сейчас пройдусь, по топовому тиру предметов. Берсерка, дай, пожалуйста. Ну, пожалуйста, дай одну берсерка, ну. Ну, по-братски, ну. Да какое яйцо, дай берсерка. Ну. Ну. Есть. Все, берсерк звезды. В общем, топовые предметы на берсерка. С 5-го тира. Бессмертие, да. Перчатка 5-го тира, да. Маска 5-го тира, да. А дальше зависит от того, через что вы играете. Потому что, в принципе, если вы играете через троллей, то ему предметы на скорость атаки, в принципе, нахрен не надо. Поэтому криты, да. Рапира, да. Щит 5-го тира. Ситуативно, но не первым слотом. Предметы 4-го тира. БКБ, да. МКБ, да. БКБ, да. Против всяких там обезоружий, хиксов и тому подобное, в принципе, отлично затащит. Предметы 3-го тира. Очищающая сфера. Ситуативно, но да. Перерождение. В принципе, да. Бусы на вампиризм. Ну, тоже, в принципе, можно. Двойные клыки против, соответственно, инсектоидов, против дубликатов. Прям 10 из 10. Так, хексы перекину в инвокер, а себе закину БКБшку. Ну, чисто, знаете, чтобы вообще не париться. Чел рапиру себе нашел. Поможет ли она ему? Я уверен, что нет. Он там еще в Маморусе фигуру засунул. Он, конечно, обнадеживающе это сделал. У меня 175 урона в легионке на секунду. Я думаю, это последний раунд. Ладно, сейчас закончим, потом поговорим. По поводу топовых предметов на берсерка. Пока. Не, ну... Первая игра в новом патче. Выполненный челлендж. Меня, в принципе, все устраивает. Я доволен. Ну, надеюсь, вы тоже довольны, ребят, как и я. Нет, чел там на воинах, конечно, какую-то лютую дичь делал. Ну, у него хороший стол, но ему не хватало кирасы. Была бы у него кираса 5-го тира, он бы мог затащить. Чуваку даже там рапира не помогла, ну это забейте. Ну, не, на самом деле у меня жесткий стол. И берсерк, и 6 рыцарей, 6 троллей. Вообще, без шансов, типа, ну, как бы да. В общем, по поводу предметов на берсерка, которые считаю самого топового. С 5-го тира. Маска, бессмертие, кираса, криты, перчатка 5-го тира, щит 5-го тира, ситуативно. Это все топово. Все нужно от ситуации отталкиваться. Но ни в коем случае в 1-й тир мы не берем щит 5-го тира. Это самая лютая поплава будет. Бессмертие 50 на 50. Она может тащить, а может не тащить. Вам нужны предметы либо на урон, либо на скорость атаки в зависимости от вашей сборки. То есть сюда можно и Мёльнир припихнуть. Тут понятно, да? Ну и рапира, естественно. Из 4-го тира БКБ против всей контроли, против неуязвимости от магического урона и тому подобное и так далее. Да. МКБ против всяких уклонений, ну то есть всех дебафов от на миссы и тому подобное берем. Арчит можно, но не критично. Можем брать, можем не брать. Из 3-го тира. Вампиризм, очищающая сфера, мифриловый доспех, который скидывает с себя дебаф первого таргета,
То есть, безоруш, кекс и тому подобное, это профитная тема. Поэтому не откидываем. Перерождение можно. Все остальное это ситуативно. Там шар бездны, щит третьего тира и тому подобное, все ситуативно. Второго тира. Жетон отступника, если против вас есть тролли, либо рыцари. Подходит. Молнии. Нормально. Маску берсерка не берем. Кристалл, который можно перекрафтить, в принципе, можем брать, потому что мы можем его перекрафтить и потом что-то лучшее найти. Но плащ-пальто есть плащ-пальто. Первый тир. Палка, минус броня. А, кстати, с третьего тира я забыл сказать. Минус броня тоже хорошая тема. Поэтому палка из первого тира, минус броня, медальон, плюс броня, плюс хпшка. Все. Ну, катка получилась огонь. Поэтому, что думаете по поводу этой катки, напишите в комментарии. Не забудьте поставить свой лайк, подписаться, кто не подписан. Подписывайтесь на мой телеграм. Все ссылки закреплены в описании под видео, в комментариях под видео. И на экране появится QR-код. Всем спасибо за просмотр и всем удачи.